шум в районе ролика натяжителя или кондиционера. Автомобиль Chevrolet Aveo. Давайте послушаем. Пытаюсь разглядеть, плохо видно. Сейчас работает вентилятор, сейчас включится. Явно металлический такой звон. Именно этот звук идет тогда, когда включен кондиционер. Кондиционер отключаешь, вроде бы звук пропадает. И именно на холостом ходу. На оборотах его не слышно. Сейчас его хорошо слышно. Сейчас отключу кондиционер. Кондиционер отключил, вентилятор больше не включается, и звук у двигателя нормальный, то есть постороннего шума нет. Че гремит, не пойму. Сейчас загоню автомобиль на яму, сниму правое колесо, защиту боковую, и может быть что-то увижу. Так, ну разобрал, я тут снял защиту, снял боковую, как что-то пластиковое. И вот смотрите, что я тут увидел. Сейчас слышим, стоит постукивание легкое такое. Я сперва думал, стук идет от насоса кондиционера. Но оказалось нет. Не от насоса кондиционера. То есть у нас насос кондиционера, он вот он. То есть я его пробую вот тут аккуратно. Стук не отсюда идет. Начинаю пробовать вот этот ролик. Понимаю, что его дергает, и он стучит. Хотя если посмотреть вот отсюда, натяжение стоит ровно посередине, беззвоночник. И он вроде бы не перекошен, явно я не вижу по крайней мере отсюда. Но он стучит. То есть он не шелестит. Сам ролик новый. И именно стук идет именно на холостом ходу. Так, заменил натяжитель вместе с роликом. Двигатель работает ровно. Ролик больше не дергается, ничего не цепляет, не стучит. Идеально работает. Отсюда делаем вывод. Нужно всегда смотреть на ролик в первую очередь. Если он дергается, то есть туда-сюда вот как бы дрыгает на месте, то скорее всего ему хана. И это уже скорее не ролику, а самому натяжителю. То есть если свист, скрежет какой-то, шелест, это скорее всего именно ролик с подшипником. Думал, что кондиционер. Нет, не кондиционер. Он еще в принципе нормальный. Сейчас вот он работает, замечаний нет. Надеюсь, это видео было полезно. Подписываемся на канал, комментируем. А на сегодня все. Пока-пока.